Всем привет! Сегодня я хочу поговорить о том, как можно наградить себя. Награда – это то, ради чего наш мозг научился формировать определенные привычки. Если какое-то действие приносит нам радость и удовольствие, то мы это отлично запоминаем, и наш мозг пытается сделать все возможное для того, чтобы это действие настало автоматически. Поэтому все так сильно любят различные пирожные, мороженое. Скушал мороженое, получил удовольствие. И это уже доходит до автоматизма, то есть до привычки. И вот сегодня я хочу поговорить именно о том, как можно наградить себя. То есть использовать вот этот механизм формирования привычки для того, чтобы достигать целей, которые поставлены непосредственно перед конвертами в денежном органайзере. Можно, конечно, сформировать привычку и без наград, путем многократного повторения каких-то определенных действий. Сколько я изучала этот вопрос, там данные разнятся. Кто-то говорит, что нужно 21 день подряд, по некоторым данным около 3 месяцев. Но я точно знаю, что если какое-то действие будет подпитываться какой-то наградой, тогда привычка сформируется намного быстрее. И вот сегодня я хочу поговорить именно на эту тему. Вся прелесть наград в том, что они могут быть еще встроены и в саму привычку. Итак, давайте рассмотрим, какие бывают награды. Награда бывает внутренняя, то есть встроенная в саму привычку, и внешняя. Награда, которая производится извне. Вот на примере денежного органайзера, первая, составляющая внутренний, то есть награды, встроенные в саму привычку, это идет у нас визуальная награда. Деньги располагаются в красивых конвертах. Сейчас я покажу мои конверты. А за счет этого мы получаем удовольствие именно визуально от внешнего вида, от определенного оформления. Если учесть, что каждый еще оформляет как нравится именно владельцу своего денежного органайзера, то есть каждый конвертик под себя, то от этого еще визуальный эффект усиливается. Деньги располагаются в таких красиво оформленных конвертах с какими-то наклеечками, надписями, с мотивацией, либо просто что-то, нечто очень красивое, что радует глаз. Это и есть одна из встроенных наград, которая идет, именно встраивается в саму привычку, в привычку распределения денег по денежным конвертам. Еще также визуально можно оценить это вот сам внешний вид банкнот, особенно 200-рублевых банкнот, 2000-ным, они оформлены очень красиво. Вот, и это все радует, доставляет удовольствие именно визуальное. То есть все, что связано с визуальным восприятием, то, что мы видим глазами, это вот и есть визуальная внутренняя награда, встроенная в эту привычку. Тот же самый подход можно не только к денежным конвертам, а к чему угодно, вот, к ракушке, к каким-то предметам. То есть нужно определиться, что им нравится именно вам. Мы все разные, кому-то может не нравиться человек, подтягивающий на турнике, а мне наоборот. Для меня это отличная мотивация и красивая картинка. Не только к действию, но и чтобы просто вот посмотреть на красивый силуэт. Дальше внутреннее идет тактильное, именно связанное с прикосновениями, с восприятием и через касание. Это у нас идет пересчет денежных банкнот. То, что вот берем их, считаем, от этого получаем удовольствие. Удовольствие – это вот как раз она и есть та самая награда, прикосновение вот к этой качественной бумаге. То, что вот на денежных банкнотах есть всякие знаки защитные. Если их просветить на свету, то тоже видно водные знаки и иные защитные элементы. Именно само качество бумаги, вот этот вот контакт, это относится к внутренней тактильной награде. И все, что связано с прикосновениями, это все будет тактильная внутренняя награда. Кроме того, есть еще и эмоциональная составляющая. Она тоже встроена в саму привычку. Вот была достигнута какая-то цель, на моем примере, у меня тут раньше был конверт на уплату долга, но все, его больше нет. Я его уже отклеила все наклейки, и теперь он мне служит для накопления для других целей. Цель была достигнута, он был убран, и вот это чувство гордости за то, что цель была достигнута, весь долг был выполнен, это очень-очень радует и тоже подзаряжает положительными эмоциями и дает энергию. К эмоциональному можно отнести еще такое понятие, как ощущение сундука с сокровищами. Вот такой вот массивный
кошелек, денежный органайзер. Тут много настоящих банкнот. И вот он хранится, вот такой прием, эффект ощущения сундука с сокровищами. Все, что связано с эмоциональными наградами, это может быть что-то ваше индивидуальное, тоже относится к внутренней эмоциональной награде, то есть той награде, которая уже встроена в саму привычку. Но помимо внутренних наград существует еще и внешние, то есть та награда, которая идет извне. Пример внешней награды может быть, вот вернемся опять к моему органайзеру, я тут завела себе новый конвертик, сейчас я его найду, как раз он бывший конвертик на уплату долга. Я его расположила, вот, забота о себе, маникюр. Я сюда буду непосредственно откладывать денежные банкноты, чтобы потом ходить и приводить свои ноготочки в порядок. Когда эта задача будет выполнена, этого конверта, внешний вид ногтей изменится, и наверняка кто-то из окружения будет делать комплимент. Вот это, то есть награда, комплимент со стороны другого человека, она относится к внешней, то есть она приходит извне, какое-то доброе мне пожелание, комплимент внешнему виду. Вот это один из элементов внешней награды. Также можно, например, сделать себе какие-нибудь записочки, либо возможные варианты наград написать на бумажках, положить их в конвертике и за выполнение какой-то цели себя награждать. Пример. Осуществлены были накопления вовремя для формирования портфеля, поставленная цель. Ой, я молодец, можно взять, достать, прочитать табличку, которая будет на награде, и получить эту награду. Примером внешних наград может быть посмотреть, сесть дополнительную серию любимого сериала, либо принять горячую ванну с пеной, пройтись, прогуляться, то есть по парку, отбросить все свои дела, и вот все, получил награду, получил это задание, забываешь обо всем на свете, какие-то дела перепоручаешь мужу, кому-то еще, кто находится рядом, идешь и уделяешь эти полчаса только себе. Можно, например, потратить 20 минут на любимое хобби дополнительно, включить веселую музыку, немножко потанцевать, смотреть именно те варианты наград, которые будут максимально приятны конкретно вам. Составить список и уже выбирать. Либо список можно на бумаге, либо можно в голове, и выбирать ту награду, которой вы захотите себя наградить. Награды у нас бывают внутренние, и награды бывают у нас внешние, внутренние, встроенные в саму привычку. Они мне нравятся больше всего, то есть выполняешь какое-то действие и уже за это получаешь какое-то удовольствие, получаешь хорошие эмоции, либо ощущения, либо просто что-то получается очень красиво, и визуально оцениваешь это глазами, и получаешь удовольствие, получаешь вот эту награду. И также бывает внешние, которые к нам приходят извне. Список примеров внешних наград я оставлю внизу в комментариях. Кому интересно, можете зайти посмотреть, может быть, что-нибудь пригодится вам и подойдет для того, чтобы награждать себя. Большое вам спасибо за просмотр, желаю вам всего доброго, оставляйте комментарии, смотрите другие мои видео, желаю вам всего доброго, роста ваших доходов и не забывайте награждать себя. Пока-пока!